Представители знака зодиака Стрелец. Стрельцы, мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад. События ближайшего будущего. Таро на неделю с 13 по 19 мая. Давайте узнаем, что нам колода карт для вашего знака зодиака подскажет на эту неделю. Будем реалистами, всегда говорю об этом. Карты не расскажут о личной истории каждого из вас. И я вас хочу пригласить на свой сайт. Я оставлю ссылку в описании под видео. В целом, май очень благополучный месяц. Для себя самих что-то сделать очень важное. Так вот, у меня на моем сайте гороскоп на май 2024 года для всех знаков зодиака, именно планетарный. Почитайте. Для солнечного знака зодиака, для асцендента. И я надеюсь, какой-то пазл у вас сложится. Подсказки будут. Мы идем дальше. Первая карта. В нашем еженедельном прогнозе, что важно знать, может быть, чем придется заниматься, чего не избежать, неожиданности, чему сейчас не время, как видят карты, что может помешать, что же вам будет помогать, что скрыто. И смотрим энергии дела, работа, бизнес, карта энергии денег и энергии на личную жизнь. Пятерка пентаклей. Две задачи. Либо с кем-то, может быть, помириться нужно, либо не нашли взаимопонимания, есть холодность в взаимоотношениях. С другой стороны, это может быть и нехватка денег, или какая-то финансовая история вас не устраивает попросту. Концепция какая-то. Пятерка пентаклей – это всегда недостаток. Мы с чем-то не согласны. Давайте мы посмотрим карту неожиданности. А здесь как раз уверенная позиция. Для кого-то из вас, мои дорогие стрельцы, конкретный человек, который рожден под знаком зодиака стихии Земли, Телец, Дева, Козерог, и взаимодействие с ним. Может быть, имеет асцендент. И по этой карте это сильная позиция. Есть либо человек, который вам может прийти на помощь, либо взаимодействие с этим человеком, или была какая-то ссора, надо помириться у кого-то и вот так, в неожиданностях. Но нет ничего невозможного. По королеве Пентаклей продвижение какого-то вашего проекта. Ведь что отличает именно эту карту? Королева Пентаклей, она умеет создать реальности какую-то сказку, или назовите это та задумка, мечта, которая сначала в нашей ментальности присутствует, но королева Пентаклей умеет это отстроить, осуществить в нашей реальной жизни. Она умеет создать порядок из какого-то хаоса, порядок, уют, или осуществить свой творческий проект. Поэтому кто из вас занимается творчеством, или приступил к новому проекту, или что-то изучает, или пытается обновить свою жизнь. Вот здесь как раз со знаком плюс. И это не сама по себе карта неожиданностей, когда нас что-то застает врасплох, и мы прямо вот, не знаем, как поступить. Это карта надежности, это противоположное значение. И поэтому благополучная неделя в целом для вас, мои дорогие. И даже если есть на повестке дня, как по пятерке пентаклей, вопросы, когда прежде вы не договорились или были сложные отношения, значит, есть варианты стать великим дипломатом и осуществить, глубокие разговоры, если это по части вашей личной жизни. Или по работе тоже, какая-то черная кошка пробежала между вами. Тоже можно быть дипломатом и договориться, и решить вопросы в плане финансов. Чему сейчас не время. По пажу жезлов не время какому-то импульсу. Это может прийти буквально какая-то идея в голову, вот не время ее продвигать. Или думать, что, я абсолютно прав. По этой карте бывает инсайт. Инсайт – это прекрасно. Опять же, для людей творческих. Но не время думать, что, я как вот уверен абсолютно в том, что у меня будет с точностью идти все по моему плану. Или у меня осуществится задуманное в какой-то определенный срок. Все-таки это паш, есть определенная незрелость. И рассудите правильно. Может быть, какой-то проект нужно доработать, какую-то тему доизучить, найти необходимую информацию или перевести вашу задумку, вот как по королеве Пентаклей, в более реальную плоскость. Быть действительно где-то больше в энергиях. Это у нас проходит
Телец, Дева, Козерог, повторюсь, это те люди, которые, да, они умеют мечтать, они умеют создать какую-то концепцию в своем разуме, в своем сознании, а потом эту концепцию на мелкие детали разбить, создать иными словами тезис-план. И если есть тезис-план, значит, вы уже знаете, как это осуществить. Вот что-то подобное нам говорят все три карты. Не время, может быть, рисковать деньгами. Не думать, что какой-то вопрос вы решите за счет того, что заплатите кому-то. Вот, кстати, если есть на повестке дня что-то подобное для вас, мои дорогие стрельцы, то все равно надеяться нужно на самого себя. Быть большим реалистом на этой неделе. Что вам будет помогать? Ну, вдохновение, творчество, радость, приятные новости, это вам будет помогать. В целом, еще одна карта пажа, и у нас два пажа, мы сказали, да, это уже конкретные какие-то действия, которые мы намечаем. И вот нам говорят, что ты тут с действиями, просчитай все до конца, чтобы не было чего-то в попыхах. Эмоции, паж кубков. Мы сказали про радость. Вот радость и эмоциональный фон, он вам помогает. Но если вы будете действовать по импульсу, то этому не время, это может помешать. Что скрыто? А вот, наверное, потому что вам, видите, дуальность, два пажа, и здесь у нас двойка пентаклей. Придется еще какое-то время просидеть на двух стульях, и вашим, и нашим. Или доработать какой-то проект, или, мои дорогие стрельцы, чему-то обучиться конкретно по этой карте. По этой карте, возможно, кому-то придется отправиться в дорогу, быстро, спонтанно собраться, откликнуться на чье-то предложение или поехать и в определенной местности прояснить для себя какой-то вопрос. Быть великим вот таким жонглером на этой неделе придется, но по этой карте как раз и скрыт тот момент, что мы начинаем что-то новое и для самих себя. Потом удивляемся, что у нас получилось это лучше, чем у профессионалов. Правда, будьте открыты чему-то новому. Да, рациональным быть придется, как по королеве Пентаклей, чтобы импульс вас, ну, куда-то не туда не увел. Но и в то же время не упустить вот это самое вдохновение. Ведь, по сути, паж кубков– это вдохновение, это радостные эмоции. Вдохновиться на какой-то проект, не быть чересчур рациональным, чересчур нет. Иначе мы начнем просчитывать любое новое дело, когда мы, ну, где-то выстраиваем в концепцию не осуществления, а начинаем делить шкуру неубитого медведя или сколько мы можем конкретно денег заработать. Вот это может помешать. Все же есть момент вдохновения. Да, рациональность тоже присутствует, но здесь не совсем рациональность стоит на первом плане, а организация порядка, адаптация или тезис-план. Дела, работы, бизнес. Ну и хитрить-то тоже придется. Семерка мечей. Или обстановка вокруг вас такова, что придется увиливать какой-то вопрос, решаю финансовый, может быть. Или по части документов. Семерка мечей, когда называют картой вора именно эту карту, хотя нигде это не прописано, но все равно. По этой карте, когда вы должны быть внимательны, как к сумочкам, к своим портмоне, к паролям аккаунтов, не переходить по непонятным ссылкам, не соглашаться на какие-то мутные сделки, быть на своей волне и быть, ну, вот в реальной жизни, в моменте здесь и сейчас. Любое предложение, любую идею, может быть, поэтому нам и говорят, не поддавайся какому-то импульсу, наблюдай, что происходит вокруг тебя, замечай, какие люди вокруг тебя, с учетом этой карты, чтобы буквально себе не создать какой-то минус. И если тебя уговаривают на что-то, тогда ты просчитай рационально, чтобы потом себе вот эту пятерку пентаклей не создать, буквально согласившись на что-то или купить что-то, приобрести, а потом понимать, что да нет, мне это совершенно не нужно. Или согласиться на какой-то проект и тоже себя где-то вогнать в какой-то минус. Одним словом, будьте внимательны, мои дорогие стрельцы. Позиция сильная, но где-то и увиливать, и рассматривать людей, переключая бинокль на микроскоп. Вам придется это точно. Как и оформляя документы, так и согласовывая или тратить деньги буквально. Ну вот, посмотрите, еще у нас и нулевой аркан выпадает. Правда, сглупить с деньгами определенно нельзя.
С другой стороны, все же это у нас карта говорит о новых начинаниях. И поэтому для кого-то из вас нужно, не поддавшись импульсу, изучить какую-то тему по части откуда ко мне приходят деньги, или дополнительный заработок, или расширение ваших заработков. Может быть, это посредством интернет. Все же у нас именно аркан шута в этой колоде, он такой своеобразный, как слова Эйнштейна. Только дурак нуждается в порядке, гений господствует над хаосом. И в других колодах карт, ну не во всех, в одной, есть такое значение именно нулевому аркану. Хаос перед началом творения. Вот у вас какой-то может быть проект или несколько, откуда к вам приходят деньги. Но вам нужно очень рационально оценить, хватит ли у меня знаний, хватит ли у меня усилий, хватит ли у меня возможности что-то просчитать, руководить, контролировать, прикладывать дальнейшие усилия свои, чтобы это дело развивалось. Вот нужно что-то оценить очень грамотно, составить тезис-план, а не жить на авось. Все-таки по нулевому аркану это именно тот хаос, который как-то нужно упорядочить. И я говорила по королеве Пентаклей, она великий мастер. И вот в неожиданностях какие-то вопросы вам нужно решить на этой неделе. Может быть, и придется что-то согласовывать. Может быть, придется выходить сухим из воды. Или кому-то сказать «нет». Не действуйте себе во вред, мои дорогие стрельцы, ни в вопросах дела, работа, бизнес, документы. Ну и с финансами будьте тоже аккуратны. Личная жизнь. Еще один старший аркан по Луне всегда 1000 неопределенностей. Иногда так бывает с учетом этой карты, что мы куда-то торопимся и на полном ходу совершаем какую-то оплошность. Вот правда. Поэтому карта больше говорит о самосохранении. Слушай интуицию, она тоже говорит. Но вам выпадает на личную жизнь. И вот по части любви здесь как раз со знаком плюс. Это дом, полная чаша. Или то место, куда мы приходим отдыхать, восстанавливать силы. Это как дом, моя крепость. Там, где мы можем уединиться, чтобы привести мысли в порядок и отдохнуть полноценно. У кого-то проиграются просто дома. Ваши семейные вопросы. Вопросы, да, связанные с детьми. И здесь будет рационально тоже, видимо, ну, какая-то ваша концепция, как мне решить вопрос, именно детский. С одной стороны, не поддаться какому-то импульсу, может быть, это предложение со стороны вашего ребенка, какой-то взрослого вашего ребенка, и вам нужно очень правильно оценить обстановку и по финансам, или со стороны какого-то родственника. Вот есть то, мои дорогие стрельцы, что вы не должны прошляпить определенно на этой неделе. Просто у кого-то из вас это конкретно ваши задумки по финансам, у кого-то это взаимодействие посредством ваших близких или улучшение ваших жилищных условий, а для кого-то это ваш труд, ваша занятость, ваш заработок или получение должности, ваши честолюбивые планы. Поэтому вот помните, не случайно у нас первая карта, что важно знать, 5 пентаклей. Мы говорим взаимоотношения, когда холодность в взаимоотношениях или недопонимание, 5 всегда недостаток, повторяюсь, либо недостаток по деньгам. И вот не должно быть, как и холодности в отношении, так и не должно быть какого-то обнуления финансового. Будьте рациональны. Возможности есть. Позиция у вас достаточно прочная. И время-то такое, когда эмоции приятные. Общий фон недели как раз это помогает. Но, видимо, обстановка, обстоятельства будут вокруг вас меняться. И поэтому быть вот таким здравомыслящим, как королева Пентаклей, вам придется. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда, мои дорогие стрельцы.